неповторяемых ошибок. Вот это губы у меня, конечно, но... Короче, если ты интересуешься продажами и смотришь на такого типа книг, разные такие новые книжки, которые вышли довольно недавно, лучше не бери никогда, потому что вот тот же самый метод Волка с Уолл-стрит, кто его написал? Правильно, Джордан Белфорд. А кто это? Это тот самый чувак, который просто, ну типа мошенник, ну типа гениальный продавец акций. Поэтому он просто гениально упаковал и продал свою книжку. То есть тут ничего такого нету интересного, что может перевернуть ваше сознание, поэтому лучше ищите годную информацию только в старых книжках, каких-нибудь таких, знаешь, прям бабушкиных, потому что все, что сейчас новое пишется, это просто как продукт, чтобы продать, а не чтобы обучить. А лучше информацию изучать каким-нибудь другим способом. Всем пока, ну. Подписывайтесь на ТГ, если...